Владимир, он такой, знаете, простой. Говорит, в чем ты покаялся? Говорит, представляете, говорит, приходит ко мне один служитель, сестра, а она, говорит, из бывших наркоманов, алкоголиков, в общем, короче, падшая женщина была уже, ниже плинтуса падать не могла. Говорит, просто матершинница была такая, но она пришла в репцентр, покаялась, спаслась, Господь, то есть прошло время, очистил ее, говорит, она сейчас служит, говорит. Она у нас там сотник, ну там, как бы лидер домашних там церквей, там у них, вот, говорит, она служит и все, говорит, подходит ко мне и говорит, пастор Владимир, я хочу вам рассказать один сон и мои переживания. Я говорю, ну рассказывай. И она говорит, вы знаете мою жизнь? Говорит, я была просто, конченая наркоманка. Я была просто, вы же знаете. Говорит, да знаем. Она говорит, вы знаете, я покаялась, и когда я сидела на проповедях, и к нам приезжали разные гости, и говорит, и такая вольность среди проповедников есть, что они некоторые слова, они там как бы говорили там, извините, я повторю, там, нифига, или нафига, или там, блин, или капец, или еще что-то. Говорит, и они, говорили в проповеди такие слова. И говорит, и всякий раз, когда они упоминали такие слова вольности, говорит, мне внутри так плохо становилось. Я говорю, почему так плохо? Такое впечатление, как будто я оскверняюсь. И я задала Господу вопрос. Говорю, Бог, что это такое? И говорит, не поверите, я пережила посещение. Бог реально во сне показал мне, что на самом деле происходит. И говорит, я просто смотрела, я видела, как бесы сквернословия сидят внутри людей. И они матерятся матами, но люди, как бы верующие, поменяли эти маты на такой сленг. И вместо матов они просто говорят вот такие вот слова. Заменители. Но говорит, это бесы сквернословия. Это бесы, которые оскверняют. И Владимир говорит, когда она это говорила, говорит, я почувствовал, что Бог в этом присутствует. Бог в этом присутствует. И говорит, и мне сразу места Писания начали. Говорит ли кто? Говори, как слова Божьи. Другое место. Павел говорит Ефесянам. Он говорит, никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания вере, дабы оно доставляло благодать слушающим. Друзья, я хочу, чтобы мы просто были внимательны к тем словам, которые мы говорим. Перестаньте материться. Уберите все слова, заменители матов. Вы знаете эти слова. Вы слышите меня? Вы знаете эти слова. Очистите себя. Я понимаю, что некоторые проповедники, которые к нам приезжают, и люди, они как бы используют эти вещи. Они еще не понимают всего этого. Им еще не говорено. Но однажды, буквально после последней конференции, там, «Прими огонь», мы сидели со служителями, и я обличил служителей. И я им сказал, послушайте, это матершина. И я рассказал им этот случай. И все сидели, которые там присутствовали, говорят, мы согласны с тобой, прости нас, брат. Мы согласны, это похоже на правду, мы чувствуем, что Дух Святой на этом есть. Друзья, вы услышали меня сейчас? Ваше дело поступать так, как вы хотите. Некоторые думают, что это просто свобода, быть таким парнем, рубанкой, выражаться, то есть, знаете, как бы народ завлекать. А вот я свой, я из народа. Друзья, мы не из народа, мы с неба пришли. Мы с неба пришли. И я думаю, что культура и чистоту неба мы должны являть. Хорошо? Все нормально? Ничего такое поучение. Мы даем просто чистоту, мы просим Господа, очисти наши уста, никаких заменителей. Мы не даем места дьяволу в нашей жизни. Аминь. Мы принимаем такое?
окей, хорошо. Ну, вы поняли меня, да, о чем я хотел сказать? Передайте это молодежи.